зеленый мох в качестве декора на пасхальный кулич. Соединить яйцо, сахар, мед, муку и разрыхлитель. Перемешать до однородности, добавить краситель и перелить в бумажный стаканчик. Поставить в микроволновку на 1 минуту на средней мощности. По необходимости увеличить время приготовления в 2-3 раза. То есть готовить по 1 минуте и проверять готовность мха. Он должен увеличиться в 2–2,5 раза и не быть жидким. Украсить кулич мхом сразу же после нанесения глазури.